Доброе утро. Добрый день. О чем бы вы хотели поговорить, что вам интересно? Я общаюсь на тему политики и истории войны. О чем вы общаетесь? Ну, можно и об этом поговорить. А война вот эта когда началась, которая сейчас идет у вас на территории? Если считать полномасштабно, то с 2022 года, 24 февраля. Если ну, брать это... за вторжение Донецка-Луганска, то это 2014 год. А как это понять? Полномасштабное, неполномасштабное? Ну, а да, какое вторжение а, было в Донецк, Луган в 2014 году? Кого? Чем? Кто в торге? Ваши войска без определенных знаков. герген Стрелков об этом уже сам заявлял. Что если бы не их э, подразделение, то ничего бы этого не было. Еркин Стрелков это российская армия, да? Гирген Стрелков это ваш человек, который воевал за Путина. Он с российской армии, да? Он с российской армии, да. Серьезно? Можете ввести, пожалуйста, Ирг... Ирген Стрелков. Я прекрасно знаю, Ты тоже кто... об этом заявлял. Кто бы заявлял? Ваш человек тоже с позывным 13, у него есть такое. А 14, заявлял нет? Позывной 13, это ваш человек. Гиркин Стрелков! Это такой же доброволец, какие были ваш Саша музычка, Корчинский, Ярыши, которые в 1995 году а, поперлись. Ваши и... люди открыто заявили, но что если бы не их не русская нет, весна, это то это ничего бы этого не, бойся, не случилось. Я сразу затарахтел. Тебе не понравилось, правда? Вы ну, меня даже не слушаете, вы, вы даже сами не говорите виноват. об этом. Да, вы что, говорите, да. что мы там в чем-то виноваты, но давайте начнем с того, что это ваши войска. Вы же сами сейчас уходите от темы. Вози, не перебивай меня. Вы сами меня перебили. Вы даже не задаете логический вопрос. Вы просто аргументом на аргументы кидаете. И то я даже этих людей не знаю. И наверняка вы сейчас выдумываете. Если бы вы не выдумывали бы, я бы сейчас, наверное, бы проверил. Я заявляю на ваших людей, которые признались в этом в интервью ваших российских новостей. Если вы не верите, могу найти. А тебе, человек, по фактам... Ты... Я вам тоже по факту все говорю, только вы сейчас сами эмоционально на все реагируете. Вы же эмоционально сейчас на это реагируете, потому что вам страшно тоже это все признавать. Давай говори. Я потом дам сказать мне. Говори. Вы же боитесь признавать факт того, что ваши войска вторглись как и в Крым, так и в донецк Луганск. Вы этого боитесь признавать. Ваши люди это признали. На примере Игоря Стрелкова, которого я навел, он в прямом смысле этого слова, да, даже прямо заявил о том, что он начал это все по приказу Путина. Он это все сделал. Как и по земной 13 тоже говорил об этом. То, что мы делали все возможное, чтобы быть коллаборационистами и заставить население перейти на, нас, на сторону Российской Федерации. Видите, вы сейчас опять меня перебиваете. Вы же боитесь признавать эту горькую правду о том, что вы оккупанты. Вы же боитесь этого признавать. Я вам даже включу вашего человека. Если, конечно, не убежите. Я вот нашел видео, сейчас, сейчас оно включится. Ну, это только наши. Даже вот так вот сделают. О, вот. Цитата вашего человека. Пришел к границу, в итоге все бы кончилось, как в Харькове, как в Одессе. Было бы несколько десятков убитых, обожженных, арестованных, и на этом бы кончилось. А практически маховик войны, которая до сих пор идет, запустил наш отряд. Бач, он делает? Я с такими буду так разговаривать. Якщо он не хочет слушать, то пожалуйста. Я йому відповів на питання, і він далі починає демогогію. Звичайно, це я взяв з фактів, але знову ж таки так, це наші. Але давайте почнемо з того, що якби не ця вся фігня, яка, яка відбувалася у Донецьк Луганськ, то, будь ласка, таке б нічого не сталося. Але як бачите. Це ж росіянин, він ще нічого не визнаватиме. Те, що я там вимикаю звук, я вимикаю лише для того, щоб їм показати цей факт. Ну, це ваша вже буде така пропозиція з приводу того, як з ними розмовляти. О, здравствуйте. Добрий день. Вы ярый патриот. Не сказал бы. Mm. Что такое патриот? Начнем с этого. Любитель своей родины. Именно родины. Ну, допустим, и что? Ну, так вы, то есть вы пиздобол теперь. Я и понял. Нет? нет. вы поначалу сказали то, что вы не ярый патриот. Потом допустили это. То есть вы все-таки соврали первоначально, я правильно? Я сказал бы, что я и вру. Так вы все-таки ярый патриот или нет? Смотря с какой стороны смотреть стороны Пожалуйста не заикайтесь вы переживаете все хорошо да, я да. могу чуть-чуть сбавить напор Давайте сбавлю напор не, а то что ты сильно переживаете все-таки вы ярый Патриот или нет Ответьте на вопрос есть определенная трактовка да понятие вот термин Патриот любитель своей родины Ярый патриот, не перебивайте, не, теряя, перебивайте нет, не перебивайте, не меня перебивайте, не перебивайте меня. Патриот? Понятно, необразованная украинская свинья у тебя жопа подпирает, все хорошо, успокойся. А зачем ты тогда... Ярый патриот, это дикий на... любитель своей родины, вы сильно любите свою родину Украину? Вы сами заболтать, я не знаю, о чем вы вообще говорите. Ярый патриот не тот, кто э, по определению, а тот, кто не уехал со своей страны и будет делать все возможное для того, чтобы защищать свою страну. То, что я не на службе, это не значит, что я не патриот. Но патриот тот, кто любит свою, свою родину, не уезжая. Вы сами меня перебиваете. При этом зачем-то вы одели очки задом наперед, показывая, будто вы с Украины. Я не понимаю вашей логики. То, что вы недоблогер какой-то, который, видимо, живет в России и который пытается манипулировать. Що таке патріот? Патріот це не той, хто кричить слава Україні у Києві і не співає і не співає у столиці ще не вмерла, а йдуть туди, де вона вже вмерла. Але знову ж таки, є у нього тактика, яка була? На патріотичні такі емоції вивести? Чіткої. Належності, як патріот, такого немає. Патріотом може бути будь-хто. Але знову ж таки, патріот це той, хто не виїхав. Тоді, коли країні біда. Це основний фактор патріотизму, який я так розумію. Ті, хто виїхали за кордон, вони теж можуть бути патріотами. Але знову ж таки, до них ставлення буде інше, як і у людей. Я цього хлопця знаю. Він неодноразово намагається якось маніпулювати фактами і намагається якось зробити усе можливе, аби проявити себе. Живе в Росії, але при, але при цьому розповідає про якийсь патріотизм. Хто він такий, щоб таке розповідати? Просто чіткої термінології з приводу якраз патріотизму його немає. Це залежить від людини. Тому, будь ласка, коли ви потрапляєте на такого чувачка, будьте обережні з тим, як він маніпулює фак Фактажем. І я на такі маніпуляції я не потраплю, коли намагаються казати, що ось ти патріот, ось ти ні. Тому, будь ласка. Це такий ярий приклад навіть най найкоротшого розмови, на якій я міг потрапити. Тому будьте самі обережні з таким. такими людьми. Шу. А ты откуда? О, Добрый день. О. что прям в национальной -то одежде сидишь-то? А вас это сильно смущает? Не, у вас сейчас другая национальная одежда. Ну, у нас не косоворотка в отличие у вас. Нет, у вас сейчас другая. Время другое. Покажите мне фактами то, что вам. У вас сейчас коммунированная форма Пиксель. Надо в ней сидеть-то, тогда будешь более-менее выглядеть патриотично. А так вот это уже не играет-то роль. А вот вот кто такой на фронте, в пикселе а вот сидит. Вот. Давай. Молодой, человек. Вот у меня сейчас вопрос. Вот вы говорите за патриотичность. А вот Но патриотика кто? Кто прославляет войну или тот, кто говорит, что война не нужна? Это у нас? Ну вот у вас говорят, что СВО это хорошо. Другие понимают, что СВО это война. Кто из них патриот? Патриот тот, кто э, не за СВО, а тот, который за войну в том классическом виде, как она должна быть. То есть одни сейчас у нас дома сидят, на печи греются, а вторые воюют за бабки. Есть, а вот если вас, бы мы нормально воевали, полный рост, хотя бы армию, 5 миллионов собрали как нормально, уже бы забыли давно за эту Украину угу. и вы бы себе спокойно. То есть, Но это, у нас у же понятно. демократы во власти, и это не ко мне вопросы. Угу. Это к демократам нашим. Как раз я понимаю правильно, что у вас патриот тот, кто за войну. Со Нет, у нас у патриот тот, против кто, войны. тот, кто Но призывает к окончанию войны именно в классическом виде не СВО, там еще что-то. Именно война, как положено. Ну, я ж вроде как ясно и разъяснился, что у вас понятие патриот – это тот, кто за войну. Нет. Если я правильно понял. Объясните. Нет. Мне. Объясняю. Патриот – это полезный идиот. Каком а есть законы военного времени, на твою территорию вторглись, надо объявлять военное положение или военное состояние лучше, интереснее будет уже. И воевать как положено. У нас а положение. так как мы живем в мире иллюзий демократических, мы можем это закамуфлировать. У вас там как называется это состояние? У нас сейчас военное положение. Как видите, военное положение. Но состояния войны нету, правильно? Военное положение это уже и есть состояние войны. Ну, нет, опять -таки, состояние войны это совсем другое. Опять-таки, объявлять Ну войну давай, давай. Уже давно нет такого в термина. между и стороны, да. Чем? Смотрите, военное положение объявляется давай для того, прочитаем. вы сейчас сами меня перебиваете, видите? Военное положение объявляется в тот момент, когда агрессор, когда другая страна вторгается в твою страну, объявляется военное положение для того, чтобы что? Чтобы э, предупредить граждан, что началась война. И э, люди добровольно могут пойти воевать. Есть те, кто уже служили, могут идти воевать. Могут пойти добровольцы, которые действительно не имеют ни отношения к военному делу, они могут тоже идти воевать. Но для вас я могу специально уже поискать, что такое во военное положение. Военное положение. Что это такое? Военное положение. Нет. Так, Особый правовой режим в государстве или его части, как правило, в военное время, который устанавливает, устанавливается решением высшего органа государственной власти в случае агрессии против государства или непосредственной угрозы в агрессии. У нас сейчас в войне, у нас сейчас в стране, у нас военное положение. Потому что вы вторглись в наше государство. Вот, вот в чем разница. У нас военное положение, у нас уже оно и продлевалось, и продлевается, потому что пока вы на нашей территории, у нас военное положение. Когда мы, или как у вас говорят натовцы, зашли на территорию Курской области, почему у вас по 186 статье не объявили как раз это военное положение, которое мы говорим? У нас КТО. Что такое КТО? Контотазиатская операция. У вас нету такого. У вас есть 186 статья, закреплена как раз во время независимости и после распада Советского Союза. Что у вас? 186-я статья Конституции Российской Федерации. У вас первая статья, ну, в первой же пунктом пишется, что при случае нападения одного или групповых государств, Объявляется военное положение. У вас военное положение не открыто в Курской области или хотя бы в приграничных зонах. Оно нету у нас по всей территории Украины. Нету. а ты что, ты что, с луны-то упал? Я, не, с луны не падал, я же на земле жил. Ну, Но... КТО, контртеррористическая операция, знаешь, чем она отличается? Это не разница. У вас есть военное положение, как и у нас у нас военное положение официально есть. У вас официально власть до сих пор не открыла это дело. До сих пор не объявила о военном положении. То есть, получается, у вас все вроде как типа по плану. Или что? То есть, у Путина, вот я правильно понимаю, у него, у него было в планах, чтобы натовские войска, так называемые, вошли в Курскую область. Я правильно понимаю? Я, честно, тебе свое мнение скажу. Вот мне интересно, как бы э, у меня вопросы есть к своему правительству: нахуя мы держим столько ядерного оружия? Хороший вопрос. Хороший вопрос. Но на этот ответ мы берем Будапештский меморандум, когда э, у нас э, наша страна, ее разоружали от ядерки. Для США было бы выгоднее, чтобы после распада Советского Союза. Было одно государство, которое имеет ядерное оружие. Понятное дело, что по большей части после распада Советского Союза Российская Федерация, э, грубо говоря, она сказала, что она наследница Советского Союза. И понятное дело, что для ядерки, вы сейчас меня перебиваете, это уже проблема, э, вы, за, вы забрали себе ядерное оружие. Мы передали вам по Будапештскому меморандуму. Но в Будапештском меморандуме должно было иметь хоть какое-то имелось в виду, что мы отдаем вам ядерное оружие, и страны подписанты, то есть Российская Федерация, Великобритания с Северной Ирландией, США, и мы э поддерживаем как раз этот будапештский меморандум и э должны не влиять на страну, которая стала без ядерной, то есть по будапештскому меморандуму мы отдали вам ядерку, вы нас не трогаете. Вы даже в 2004 году, по-моему, в 2004 году, вы подписали с нами договор о территориальной целостности. Что Украина, какая она есть, так она и будет. Сами вы ее расторгли, причем очень грубо. И э, вы напали на нас, вы на нас экономически давили. И до сих пор давите газом. Это у вас проблема. Вы напали на нас, вы забрали, оккупировали Крым, Донецк, Луганск. Сейчас начали еще активно вывести боевые действия на территории Украины. Я знаю, что вы вырубили мне звук, поэтому у вас с этим проблемы. Вы не слушаете аргументов. Бачите он як? И такое бывает, что, на жаль, эти люди, Приводу ядерної зброї ми їм віддали по Будапештському меморандуму, який йде на голос, який ми всі знаємо, що не має бути економічного територіального тиску, що на нас не мають права нападати, бо ми безядерні. І що зараз ми маємо США, Велика Британія якось допомагають з Європою. Але Російська Федерація напала, тобто вона е, знищила цей договір, грубо кажучи, нас самих трохи нам е, набрехали з приводу, е, там не було якраз того, щоб е, мати е, якийсь процес для захисту. На жаль, нам таке не дали. Але якби вони вміли розмовляти документами... І не перебивали, то може я б зараз і вам би усе більше би розповідав. Але, як бачите, їм не хочеться знати ніякої правди. Тому робіть висновки, чому я вимикаю таким звук. Бо цю людину я вже не перший раз бачу, він вже не перший раз задає таке питання, на яке я вже ну, я не викладував цю розмову, бо вона не цікава була, тому що там багато маніпуляцій було. І те, що зараз ми маємо, те маємо. Тому, як розумієте, я таким звук вимикаю.